Слышно гитару у меня? Все равно? Нормально. Да так что? Да. Я спою песню Андрея Крючкова «Деревенька». Деревенька спит под вербами, боец сказки Иртышу заглянул в окошко первое. На ночевку попрошусь, свет по полу, как по донышку, разольет янтарный мед, выйдет добрая молодушка, дверь радушно распахнет. Проходите, скажет только я, отступая по крыльцу, и улыбкой синеокою, как зарею по лицу в темноте, поправит стеганку на уснувшей ребятне, да укажет жестом в горенку, где янтарный мед на дне, и подушки, будто айсберги, и пузатый хвост трубой, самовар в сияньях радуги, на скатерке кружевной, крепким чаем станет почивать, суть беседы намечать, да по имени и отчеству осторожно величать. Муж ты где? Спрошу негаданно. Голос сломится, как жесть, станет гордым, непрекаянным. Был да сплыл, да вышел весь, и обмякнет вся потушая, будто стёгана плетьми, да заухает подушками. Отдыхайте, я с детьми. Утром выйду за околицу у распутанных дорог, в ноги низонько поклонится, будто ты и царь, и бог. До свидания, скажет око я, вам туды, а мне туды. Вот и пожу ночку около чьей-то давнишней беды. Это самый главный подарок.
пожалуйста. Вот этот метитель ромовый, горшочек меда, отправляется в город Зеленоград. Поздравляю! Я хотел бы сказать одно свое небольшое стихотворение. Мы рождены, чтобы летать. Нам ближе всех, конечно, птицы. Жизнь заставляет нас волочиться, а нам на это наплевать. На нас в любые времена эпохи смотрят сквозь прицелы, но все мы счастливы и целы, поскольку жизнь наша полна. Она полна друзей всегда, полна любви, полна печали, и нас мечта, как крики чаек, влечет неведомо куда, пока нам хочется лететь, нам в вышине наш путь не тесен. Переплетение наших песен для нас спасительная сеть. У каждого своя звезда, к ней путь укажет гриф гитары, и никогда не станешь старым, пока с ладами ты в ладах. Thank you.